Я рада приветствовать всех и каждого на нашем канале Синхрон. Я Арзамаска Space, ваш проводник в галактический поток Майя. В этом цикле передач мы расшифровываем майянские солнечные коды календаря Майя, которые позволяют нам осознанно взаимодействовать с силами Вселенной. Так какое же состояние сейчас транслирует Вселенная? Эта вибрация закодирована в матрице Цалькин как Кин-2, второй Кин – белый лунный ветер. Нам уже стало известно, что Кин – это не одна частота, а целых две. Исходя из этого, на нашем канале вы обнаружите не одну настройку на день, а две. Первая настройка на тон. Тона – это действия, совершая которые мы можем войти в резонанс, в музыкальное созвучие со Вселенной. И сегодня это лунный звук, лунный тон творения. Вторая настройка на солнечную печать, на состояние, на одно из 20 солнечных состояний. Сегодня это белый ветер. Давайте поговорим подробнее о каждом из них. Лунный тон – это звук, приводящий в движение наши творческие силы. Сама Вселенная транслирует его для нас. Хотя лунный тон может кому-то показаться настоящим вызовом, потому что в этот день и тут, и там есть вероятность столкнуться с препятствиями. Особенно это смогут ощутить те, кто вчера со всей искренностью пустился в это путешествие и установил вчера цель. Ведь задачей лунного тона является испытать нас сегодня, испытать нашу готовность, отдать время, силы и внимание, частичку себя для осуществления этой цели. Вы готовы? Ведь если мы не готовы все это отдать, свое внимание и время, то очень даже может оказаться, что цель не настоящая. Тогда зачем Вселенной тратить творческую энергию на его осуществление? Если это недостаточно хорошо осознанно, и вы сами не готовы вкладываться в реализацию своей собственной идеи. Лунный тон – это хороший фильтр, поляризующий нас и наши цели. Он препятствует лишь нашим слабостям. Но если мы готовы принять вызов, открываются совершенно новые перспективы. Ведь принятие вызова – это путь к свободе. Через какое действие осуществляется это самое принятие вызова, Через стабилизацию. То есть действие дня – это стабилизировать. Стабилизировать свою жизнь с вводимой в нее целью. То есть это означает успевать жить свою жизнь и параллельно, одновременно заниматься осуществлением этой цели. Вот представьте для наглядности два полюса. На одном полюсе ваш привычный образ жизни, на другом полюсе цель, обозначенная в первом тоне. И действие дня стабилизировать эти полюса. Лунный тон устремляет наш фокус внимания на поиск этой стабильности. Поэтому в лунный тон мы посвящаем время поиску решения тех задач, которые возникают или будут возникать в отношении исполнения нашей цели. Например, мы можем сесть и распланировать, как цель может быть достигнута, сколько времени это может занять, сколько ресурсов и каких именно ресурсов, понадобится ли вам пространство или помощь кого-то другого и так далее. У каждого будет своя
индивидуальная история по работе с лунным тоном. Итак, следующая составляющая Кина – это солнечная печать. Сегодня эта печать – белый ветер. Так выглядит эта вибрация в майянском коде, символе. Итак, что за этим символом стоит? Да? Какое состояние? Какое состояние нам транслирует Вселенная через этот символ белого ветра? Белый ветер – это состояние, которое олицетворяет в нашей жизни социальную активность. Это наше общение прежде всего, коммуникации. Это то, как мы общаемся, наше партнерство и наше умение договариваться. И вместе с этим это невероятное состояние вдохновения, которое является магнитом для событий и идей. И даже сами люди, родившиеся в День ветра, они очень общительные, они очень много говорят о тех идеях, которые к ним приходят. Белые ветры не сидят на месте или в одиночестве, они, знаете, в таком постоянном потоке происходящих событий, встреч, с ними все время что-то происходит, они куда-то летят на крыльях вдохновения, на крыльях своей идеи. И благодаря этому вдохновению из состояния белого ветра, с которым мы синхронизируемся сегодня, из этого вдохновения мы хотим заниматься. Мы хотим заниматься своими идеями, доставать смыслы, вдохновляться ими. Таким образом, через это состояние мы соединяемся с огромным потенциалом энергии. Мы чувствуем себя наполненными, да? Мы летим, как ветер. Белый ветер – великолепное солнечное состояние, которое дарит нам вдохновение, чувство наполненности, внутреннего света. Белый ветер – это то наше состояние, которое может превратить любой материальный предмет в духовный. Да? Ветер обладает силой духа, то есть он вкладывает в различные предметы душу. Вот, например, изделие из дерева и смолы. Это может быть просто изделие для меня, а может быть талисманом, оберегом, предметом силы. Это может быть тем, что несет для меня некий духовный смысл, духовную программу. И я наделяю этот предмет сакральным значением, сакральным смыслом, дарю ему эту духовную программу. И вот эта часть нашего состояния наделять смыслами материю или какие-то бытовые действия, это то качество, которое нам транслирует чистота белого ветра. То состояние, которое умеет из любой материи сделать дух. И наоборот, провести духовную энергию в материю. Наши мысли, наши идеи, когда мы говорим о них с другими людьми или творчески воплощаем эти идеи в мир, мы становимся проводниками этой духовной энергии. Потому что идеи, они к нам приходят из духовного мира для того, чтобы получить вот эти самые материальные оправы, воплотиться здесь, на земле, быть проявленными. И здесь, в состоянии белого ветра, мы с вами играем роль этих самых проводников, связующих между миром духа и материи. Как-то у одного из моих духовных наставников я прочитала следующую мысль, что сознание Творца – это искусство превращать материальное в духовное. Так мы учимся создавать вокруг себя божественное пространство, пространство духа.
И, собственно, это и есть ключевые энергии данной солнечной печати белого ветра. Они звучат как дух, дыхание, коммуникации и связь. А девиз печати дня: дыша вдохновением, я строю спираль созидания. Да. Размышляя над ключевыми словами, над девизами печати дня и давая волю своему воображению, мы раскрываем для себя многоуровневые значения этих символов и знаков. И сейчас я предлагаю всем нам сонастроиться с этой энергией белого ветра, настроиться на это состояние. Положите, пожалуйста, свои руки на сердце. Закройте глаза. Сделайте обычный вдох. И с выдохом все напряжение стекает вниз. И просто послушайте свое дыхание. Осознайте свое дыхание. Почувствуйте свое сердце. Мысленно войдите в его пространство, в тишину своего сердца. Почувствуйте присутствие духа в себе через свое дыхание, через свое сердце. Продолжайте дышать. И из этого состояния соединения со своим сердцем, со своим духом, вы читаете настройки на день. Достаете из них свои смыслы и проживаете эти состояния. Я желаю вам чудесной практики, и мы с вами увидимся в следующих видео.